Что дает работа в паре? Дает чувство дистанции, чувство момента, передвижение в стойке. То есть те самые качества, которые вы не сможете в одиночку проработать. Или на мешке там, или как-то еще. Перед зеркалом. Только с партнером, потому что здесь он тоже движется, и вы должны на него реагировать. Первое упражнение пятнашки. Начнем с этого. Возьмем только левую руку, та, что будет впереди. И левой рукой вы должны осалить плечи друг другу. Левое и правое плечо. Пальцы вместе. И большой палец тоже прижат. Подушечками пальцев вы должны коснуться плеча. Не ударить, а именно коснуться. Стоим в левосторонней стойке и начинаем двигаться. Защищаться можно шагом назад, отклоном. Правой рукой можно отбить в сторону. И то же самое в другую сторону, левой ручкой. Хоп-хоп. Понятно, да? То есть стараемся как можно больше осалить и меньше пропустить. Но самый важный момент. Психологический. У нас внутри живет эго, которое не хочет пропускать. Которое не хочет показаться проигравшим, лузером. И из-за этого происходит напряжение. Напряжение, и мы начинаем сковываться, зажиматься, бояться. И получается вред нашей тренировки. То есть мы ходим такие и боимся друг друга все время. А потом раз, тренировка прошла. Мы занимались 1,5 часа тем, что боялись друг друга. И ничего не успели поделать. Понимаете, какая гадость? Все из-за того, что эго. Поэтому что тут можно порекомендовать, ребята? Расслабьтесь. Пропустите несколько раз. Ну вот видите, это нормально. Жить можно. И сюда, и сюда. Теперь я ему, и он мне. А потом начинаете уже потихонечку защищаться. То есть не старайтесь прямо сразу защищаться и не пропустить. Ни разу не пропустить. Пропустите. А потом уже потихонечку начинайте защищаться. И так чередуйте. Пропустили, защитились. Пропустили, защитились. И так будет меньше напряжения. Тогда вы и научитесь работать в паре. Вот именно в взаимодействии. Понятно? Давайте по парам встанем. Пальцы вместе. Здесь мы тоже видим пример пятнашек, но здесь мы стараемся запятнать не плечо партнера, а его голову. Аккуратно, ласково, нежно, вежливо. Можно даже надеть такую шапочку, как у меня на этом видео. И тоже аккуратненько, чтобы не поцарапать лоб, не попасть пальцем в глазик. Пальчики держим вместе обязательно, большой палец тоже прижимаем, чтобы у вас пальцы были целые и глаза тоже были в порядке. И моделируйте ситуацию как в бою. Постоянно преследуйте противника, старайтесь его поджать в угол к стеночке, канатом, то есть постоянно прессуйте его, поджимаете. Вот здесь интересный момент, если вы вдруг попали, ну допустим там немножко сильно, ничего страшного, можете тут же извиниться и продолжить еще раз и еще раз вашу атаку. То есть не прекращайте, не опускайте рук. Перевел и озвучил Макс Степанов.